Привет, уважаемые арбузеры! Когда-нибудь у нас закончатся ужасные онлифанки, которые, к тому же, стримеры, о которых можно не говорить. Но сегодня не тот день. Стриминговая платформа Kick имеет репутацию, которая оставалась на дне из-за множества скандалов. За первые 1,5 года своего существования сайт изо всех сил пытался добиться реальной легитимности в мейнстриме. Они получат некоторые выгоды, подписав контракты с несколькими крупнейшими авторами мира, но потом снова потерпят неудачу, когда эти контракты закончатся, и создатели решат покинуть их, обрушивая критику на платформу перед миллионами зрителей. Честно говоря, это было худшее время, которое я когда-либо проводил в стриминге. Начало было захватывающим, но я узнал столько всего за кулисами, что это убило мою мотивацию. В этом не было никакого творчества. Просто делай самое безумное, или выходи на улицу и вступай в конфликты. Иначе ты просто никому не нужен. С Kick всегда шаг вперед и миллион шагов назад, особенно сейчас, когда их сотрудники выступили с серьезными обвинениями о том, как ведется бизнес внутри компании. Одна из бывших сотрудниц Kick, Мелисса, выложила подробное 20-минутное разоблачение, в котором описала крайне непрофессиональную и даже враждебную рабочую обстановку. В одном из особенно тревожных моментов видео Мелисса рассказывает о стримере на Twitch больным раком, которого Kick пытался подписать на более низкий тариф, предполагая, что она скоро умрет. По словам этой неназванной сотрудницы, никто в комнате даже не возразил против этого безумного предложения. Если вы просмотрите комментарии к любому видео с обсуждением этой истории, то увидите, что ни один человек не выглядит шокированным ни одним из этих обвинений. А все потому, что подобное поведение Kick уже давно стало привычным, и создатели, которые обитают на этом сайте, тоже и способствуют улучшению своего имиджа. Kick воспринимается негативно не просто так, а отчасти благодаря несчастному экземпляру, о котором я сегодня расскажу. Бывшая онлифанщица, нынешняя стримерша и будущая преступница по имени Нетали Рейнольдс. Люди любят ненавидеть, люди любят разжигать драму. Мне кажется, что меня всегда обсуждают в интернете как сумасшедшую. На данный момент я убежден, что Нетали Рейнольдс просто внезапно появилась в нашей реальности из адского пламени летом 2022 года, потому что не смог найти абсолютно ничего о существовании этой особы до того, как она стала раздражающим отродьем на ТикТок. Либо это может быть потому, что ее несколько раз забанили, я думаю, что никто не заботился настолько, чтобы архивировать ее старые материалы, но если это так, то я могу вас заверить, вы не потеряли ничего ценного. Нетали неизвестна тем, что создает высокое искусство. Она известна тем, что досаждает публике, и больше ничем. Вы предпочитаете твердые или жидкие версии этих продуктов? Помидорчики? Я обожаю кетчуп и люблю намазывать его на свои арбузики. Гениальная маркетинговая стратегия Нетали заключается в том, что она смешивает низкопробный детский контент с откровенными провокациями, чтобы максимизировать взаимодействие. Как и все ее поступки, это заменяет ее собственную личность. Она может только полагаться на шок, чтобы заставить людей говорить о ней в течение нескольких дней, даже если это означает подделочное выступление на подкастах для альфа-самцов, чтобы сказать что-нибудь арбузерское, которое, как она надеется, идет отклик у ее подавляющей мужской аудитории. Женщины предпочтут быть ценной мужчиной, а не пытаться стать ценной женщиной самостоятельно, потому что им не хватает трудовой этики, и они предпочитают пользоваться чужим успехом. Всем ясно, что она просто пытается привлечь внимание аудитории Entertainment, но это даже не очень эффективно, потому что микрофоны не подключены. Это не настоящий подкаст, который она делает. Как на это ведутся комментаторы? Как вы думаете, почему так много шуга-папочек? Потому что женщина ленива, они не хотят работать, и когда вы говорите им об этом, у них не остается оправданий, потому что угадайте что, это правда. Нетали, покажи нам, с кем ты разговариваешь. Ты сидишь в комнате одна и не сможешь нас убедить в обратном. К тому же у нас уже есть признанная белокурая королева антифеминизма, которую мы все знаем и любим. Оставайся на своей территории, Нетали. Но что вообще представляет собой территория Нетали? Ее короткие ролики охватывают все, от различных челленджей до еды в Диснейленде и попыток разбить стекло с помощью ряда мегафонов в стиле Барта Симпсона. Эти видео полный отстой, но они не такие развратные и тяжелые для просмотра, как ее длинный контент. Верите вы или нет, у Нетали может быть более 5 миллионов подписчиков и 650 миллионов просмотров на ее канале, но все это не имеет никакого значения, потому что все это происходит благодаря шортам. Как будто она просто бот, запрограммированный на создание наиболее алгоритмизированных отбросов для нашей молодежи, поэтому так впечатляет, что ей удалось сделать свои длинные видео еще более отвратительными, потому что они настолько неоригинальны. Некоторые из этих концепций просто копируют Мистера Биста, как будто он уже снимал подобное видео. На самом деле, впервые я услышал о ней еще в декабре, когда она придумала гениальную схему вымазать свои голые ноги синей краской для тела, чтобы казалось, будто на ней джинсы, хотя на самом деле это было не так. Затем она стала приставать к незнакомым людям в спортзале, снова и снова утверждая, что те парни, которые смотрели на нее, были жуткими, а не Натали, которая ходила в спортзале голой. На тебе есть одежда? Подойди ближе. А что не так? Отлично, мы тут занимаемся спортом, ты не должна быть в таком виде.
Он говорит, что она должна уйти. Несмотря на то, что Нетали получила реакцию, о которой мечтала все это время, она попросила этого парня подать на нее заявление за непристойное обнажение, что, я полагаю, он и сделает. Она вдвойне нарушает правила, потому что не только обнажает себя перед всеми без их согласия, но и не имеет права снимать там. Я снимаю только ее. Да, это ты подошел ко мне. Что за странный зрачок? Да, пошли отсюда. Боже, как мне нравится эта ирония, когда друг Нетали называет этого чувака извращугой, а потом на том же дыхании говорит, надо делать приседания. Неужели эти люди не слышат себя, не понимая, что их скорее всего выгонят? Тупоголовый оператор Нетали произносит фразу: мы просто должны начать делать что-то. Черт, нас выгонят, мы просто должны начать что-то делать. В конце концов, это соревнование, узнать, какие возмутительные вещи она может сделать, прежде чем ей неизбежно прикажут остановиться. Это менталитет маленького ребенка, только Нетали уже за 20, и она должна была понять, что у поступков обычно есть последствия. Я не могу не подчеркнуть, насколько чертовски странно, что она часто подходит к парочкам, которые просто занимаются своими делами в магазине, и небрежно спрашивает, не могут ли они сфотографировать ее задницу. Можете сфоткать мою задницу? Вашу задницу? Да. Для чего? Просто для поста. А ты можешь быть на фото? В чем здесь может быть комизм? Ну и, конечно же, серия «Поцелуй или шлепок», которую я столько озвучивал на этом канале. Если вы не знакомы с игрой «Поцелуй или шлепок», то суть в том, что Нетали подходит к людям и спрашивает, что они предпочтут – поцеловать ее в щеку или шлепнуть по попе. Поскольку такой вопрос застает врасплох, люди обычно просто игнорируют его или отказываются отвечать. Поцелуй или шлепок? Шлепнуть тебя? О, я помолвлен. Правда? Шлепок. Нет, ты уверен? Помимо взрослых, она решила, что детей тоже полезно привлекать. Полагаю, того, что ее друг пролил молоко на ее грудь в детском отделе Target и тверкала посреди прохода с игрушками, было недостаточно. Нетали нужно было еще и задать третьекласснику вопрос на $1 миллион. Целовашки или шлепок? Я просто хочу обняться. Но мы можем хотя бы не делать это с дошкольником. Ну, пожалуйста, не? Нетали взрослая женщина в купальнике, которая просит поцеловать случайного ребенка, и мы должны просто согласиться с этим. Это нормально? Ребенок в конце концов говорит «обними», и видео заканчивается примерно через 7 секунд. Но я даже не могу притвориться, что понимаю, что заставило Нетали сделать это. Все это так жалко, но я боюсь, что незрелость, которую она демонстрирует здесь, в сочетании с болезненным отсутствием ответственности, это лишь предвестник того, что было дальше. В конце мая Наталья и ее приятели бродили по городу Остин, Техас. Зачем Наталья здесь, в штате Техас? Но ее товарищ по Кикстриму Айс Посейдон только что объявил охоту за мусором в прямом эфире с потенциальным вознаграждением 20 баксов тому, кто первым выполнит задание. Единственное правило – это прямая трансляция на Кик. Такие мероприятия, как это, пришлись Наталье по вкусу. Наконец-то у нее появилась цель для трансляции, не связанная с унижением бездомных. Но каким-то образом ей все равно удалось это сделать. 29 мая Наталья начала свой стрим с 3-часовым опозданием и случайно... О блин, я в прямом эфире. Боже мой, мы опоздали на 3 часа. Куда надо идти? Туда? Объявив своим поклонникам, что они отправляются на озеро Леди Бёрд, чтобы поискать там улики, после, как кажется, бесконечных технических неполадок. У нас широкий угол обзора? Не думаю. Он сказал увеличить масштаб. Он включен. Я не знаю, включен? Мы можем протестить. Держи кнопку питания. Почему вы ждете? Мы делаем это. Наталья и компания наконец-то приезжает в пункт проката лодок у озера. Проходит несколько минут, и Наталья как бы отрывается от остальной группы, чтобы поговорить со своим чатом. Как вдруг мы слышим голос за кадром. Всем, кто постоянно смотрит стримы и присоединяется к моему дискорду и следит за моими стримами. Хотите прыгать вместе? Поскольку Наталья не может держать рот закрытым дольше 3 секунд за раз, мне трудно понять, что именно эта дама говорит в начале, но Наталья не теряет времени даром, спрашивая, не хочет ли она прыгнуть с ней в озеро. Хочешь со мной? Ты прыгнешь со мной? Да. Ладно, тогда я сделаю это с тобой. Если честно, я бы предпочла окунуться с тобой. Ну давай. Правда? Да. О да. Хочешь окунуться головой? Да. В эту задницу? Да. О, они все так говорят, что ты сексуальный и все такое. Правда? Да, они все говорят, что ты двойная порция женственности. Она такая горячая. Наталья с самого начала издевается над этой дамой и говорит ей, что чат считает ее сексуальной и спрашивает, не знает ли она, где можно найти сканер. По-твоему, что она ответит на это, Наталья? Ты знаешь, где можно найти сканер? Мне нужно его найти, потому что собираюсь отправиться на лодке. Айс Посейдон говорил, что ты умеешь плавать. Не могла бы ты сейчас прыгнуть в воду и помочь мне найти сканер? Куда? Я думаю, любому должно быть очевидно, что эта дама не в том состоянии. Не знаю, пьяная ли она, или она бездомная, или у нее какие-то проблемы с психикой. Я понятия не имею и не буду строить догадки. Но простая истина заключается в том, что она плохо соображает. И Наталья должна это знать, раз уж она продолжает вести себя так. Йоу, что происходит? В чем проблема этой дамы? Какого черта?
В какой-то момент она даже прямо спрашивает, не пьяна ли она. Ты пьяна? И она права, предполагая, что что-то не так. В мозгу Натали должны были немедленно зазвучать тревожные сигналы, чтобы помочь этой женщине. Но вместо того, чтобы попытаться отодвинуть женщину от воды или уйти и полностью отстраниться от ситуации, Натали делает все наоборот, продолжая подбадривать эту женщину и даже говорит ей: «Эй, я дам тебе 20 баксов, если ты прыгнешь в воду». Я дам тебе 20 баксов. 20 баксов? Да, это хорошая сделка. 20 бачей. Натали говорит, что даже прыгнет в воду после того, как прошепчет в камеру, что она действительно собирается бросить эту даму, как только она запрыгнет. Все это так зловеще, и мы все видим, что будет дальше с расстоянием в километр. Я прыгну за тобой. Мы прыгнем вместе. Ты прыгнешь, и я тебя прячу. Натали начинает пугаться, что эта женщина хочет увидеть ее голой, хотя Натали единственная, кто заговорил об этом. Хочешь увидеть меня голой? Да, хочу. Ты что, издеваешься над мной? Нет, не издеваюсь. Какого черта? Ты прекрасна. Мне 17. О боже, ты слишком молода для меня. Я знаю, мне 17. До этого она лгала, утверждая, что ей 17 лет, хотя на самом деле ей 21. В этот момент они оба выглядят растерянными. И можно надеяться, что когда придут ее друзья и найдут ее, Натали оставит эту женщину в покое и перейдет к той раздражающей вещи, которую она задумала дальше. Но она этого не делает. Совсем. Можешь поискать сканер? Сканер? В воде есть сканер, который тебе нужно найти. Правда? Да. А если я утону? Я не была. Ты сказала, что хочешь прыгнуть. Я действительно хочу. Я обладаю сертификатом по дайвингу. Тебе стоит прыгнуть. Ладно. Натали уверяет ее, что ничего плохого не случится, потому что у нее есть сертификат по дайвингу. Я понятия не имею, правда ли это. То есть она говорит, что да, но это не имеет значения, потому что Натали уже раскрыла свои намерения бросить ее. Она заманивает эту женщину в ложное чувство безопасности, обещая, что у нее не будет проблем, а затем прямо требует, чтобы она прыгнула в озеро. Если я прыгну, у меня не будет проблем, верно? Нет. Нет? Ладно. Знаешь, почему я не хочу? Мои тапки. Ты должна прыгнуть прямо сейчас. Я прыгну в воду в тапках. Она даже притворяется, что толкает ее. Вот как сильно Натали хочет, чтобы это произошло. И что же происходит? Ну, Лети прыгает в озеро. Да, готова? О! Подожди, что? Ты видел ее зад? Не прошло 10 секунд после того, как эта дамочка нырнула, как у Натали хватает наглости повернуться и сказать: «Я не говорила ей прыгать». О, я? Ты сказала, что все будет в порядке. Ты сказала, что хочешь поплавать. Ты сказала мне прыгнуть. Я не говорила такого. На что даже ее друзьям приходится остановиться и сказать: «Да, ты действительно сделала это, Натали». «Да, ты это сделала. Ребята, уходите отсюда». Когда Натали, сгорбившись, возвращается по пирсу в лодочный магазин, она уже прикидывается дурочкой, настаивая на том, что думала, будто эта женщина там работает. Подождите, кто это? Что, черт возьми, происходит? Я думала, что она здесь работает или что-то в этом роде. Нет, ты не думала, Натали. Ты знала, что что-то не так, и вместо того, чтобы попытаться урегулировать ситуацию, ты сделал ее в 10 раз хуже, потому что тебе пришлось воспользоваться возможностью сделать себе приятное. И теперь женщина, которая сказала вам, что боится утонуть, находится в воде одна. Вы бросили ее, а Наталья продолжает вести себя как конченая. Я даже не знаю, что происходит. Что это было? Даже смеется над ситуацией, как будто рядом с ней нет женщины, активно нуждающейся в помощи, но по ее собственному признанию, ей на это наплевать. Кто это Блимбелл? Мы видели ее задницу, когда она запрыгнула. Мы видели ее задницу. Это так смешно. Ты облажалась, Натали. Мне правда похер. По мере того, как она читает все больше чата, она начинает задумываться. Может быть, я действительно облажалась? Неужели я облажалась? Нет помогает душевным больным утонуть. Копы, бегите. О, черт. Бегите. Может нам уйти? Они собираются вызвать копов? Конечно, ей понадобились фанаты, чтобы сказать ей это, как, вероятно, у нее не хватило бы смелости признать это самостоятельно. Вместо того, чтобы вернуться и проверить состояние женщины, Натали снова стоит, опустив глаза, размышляя, не лучше ли им уйти, пока не появились полицейские. Я думала, она хочет быть моим другом. Я не знаю. Я даже не понимала, что происходит. Мы должны уйти. Я не знала, что она психически больна. Я думала, она пьяна или что-то в этом роде. О да, конечно, если бы она была пьяна, то, думаю, она была бы в полном порядке в этой воде одна. Это не имеет значения, Натали. Нельзя говорить пьяному человеку делать то, что может причинить ему вред, если только ты не психопатка, которой ты, как оказалось, являешься. Что? Подожди, а почему она здесь? Если она психически больна, то просто бродит по району? Да, Натали, почему это должно быть невероятно? Конечно, это происходит через сколько? 30 минут моего стрима.
И, конечно же, Нетали пытается принять то, что происходит в этот момент, сосредоточившись на том, что ее стрим только начался. Какой облом, что эта женщина чуть не умерла так рано в стриме Нетали. Если бы только кто-то не сказал ей буквально прыгнуть в озеро. Я думаю, она под котиками. Я думала, здесь можно плавать. Я не знаю, что здесь происходит. У меня будут неприятности, меня арестуют. Вместо того, чтобы завершить стрим и сосредоточиться на женщине, которая все еще борется в воде, Нетали полностью отвлекается и начинает расспрашивать об аренде лодки, чтобы продолжить охоту на мусор. Нам нужно взять лодку. Нам нужно идти к другой лодке. Ты видел? Ты видел, как та женщина прыгнула в воду? Да. Я не знала, что она психически больная. Ты заставил ее прыгнуть в воду. Но я спросила, не хочешь ли ты вместе окунуться в воду? Она сказала да и прыгнула в воду. Да, она еще в воде, она плывет. Да, она все еще в воде, она плывет. Я не знаю, чувак, я не знаю, что происходит. Они говорят, что я убила ее. Я не знаю, я думала, она была пьяна. Если она умрет, то это вроде как убийство. Дай ей немного денег. Я сказала, Дай деньги. у меня нет налички. Просто обмани ее, скажи ей. Это еще хуже. Боже. Нетали, ты уже обманула ее. Ты предложила ей 20 баксов, если она прыгнет в воду, а потом оставила ее там. А теперь она кричит о помощи, что застряла и не умеет плавать. Она сказала, что застряла. Ой, это плохо. Нетали. Я не знала, что это... Я не умею плавать. Она может буквально умереть. Нет, остановись серьезно, пожалуйста, ты меня пугаешь. Однако Нетали застывает на месте на несколько секунд, и вместо того, чтобы подойти к ней или позвать на помощь, она и ее друзья уходят. Они оставляют ее даже после того, как узнают, что она тонет. Не тонет, я убью себя, и она говорит, что тонет. Уходим. О, это плохо, боже мой. Нетали. Чувак, не жаль, я не знала. Она говорит, что тонет, она кричит, что тонет. Я думал, ты до этого это слышала. Нет, я не слышала, клянусь. Они на полном серьезе убегают от нее, когда могли бы попытаться ее спасти. Этот придурок в белой рубашке продолжает говорить: «О, я думаю, мы, возможно, убили ее», хотя она продолжает звать на помощь, а вы все просто стоите и ничего не делаете. О, я ничего не делала, пошли. Она тонет. Я знаю, что у кик-стримеров не самая лучшая репутация в плане уважения к другим, но это просто другой уровень безумия. Может, Нетали сказали покинуть пирс, но если бы в ней было хоть грамм заботы, она бы прервала трансляцию прямо там и осталась, чтобы убедиться, что женщины все в порядке. Ведь речь идет буквально о чьей-то жизни. Сейчас не время быть просто легкомысленной. Я собиралась помочь, и они сказали мне уйти. Это плохо? Почувствуй себя лучше. Нет, не могу. Ты никогда не собирался ей помогать. Более того, ты сказал в камеру, что собираешься ее бросить. Это очень плохо, Нетали. Ты не можешь начать менять историю, как только начинается паника. Ты боишься потерять карьеру. Вам наплевать на эту женщину. В конце концов, Нетали и остальные садятся в машину и по дороге сталкиваются с пожарной машиной, которая едет спасать женщину. Я не знаю. Мы должны просто отменить охоту на мусор и пойти в тату-салон. О боже, там пожарная машина. Нет, вот это уже плохо, Нетали. Это действительно плохо. Вскоре после этого полиция Остина подтвердила СМИ, что они действительно отреагировали на инцидент, и хотя заявление не было подано, представитель полиции сообщил mysantonio.com, что женщине была предоставлена одежда и способ добраться до дома, добавив, что хотя никаких обвинений не было предъявлено, полиция не рекомендует людям участвовать в различных испытаниях, которые могут привести к смерти или серьезным травмам. Очевидно, насколько плохо могла бы сложиться эта ситуация, если бы женщина не получила помощь вовремя. Не забывайте, что Нетали не испытывала абсолютно никаких угрызений совести и не думала об этом человеке. Она даже сказала, что ей все равно, что случилось после того, как она оставила ее в воде одну. Это так забавно. Мне действительно похер. Нетали начала беспокоиться только немного позже, когда пошла обратная реакция. Эта история освещалась повсюду, от Fox News до Daily Mail и New York Post. И, конечно же, несколько известных ютуберов высказали свое мнение. Самое большое видео по просмотрам было от Чарли, который абсолютно уничтожил Нетали и ее друзей-идиотов в течение 12 минут. Однако, вместо того, чтобы смотреть это видео в сыром виде, я хочу взглянуть на него через призму реакции Нетали, потому что, думаю, она просто не могла не отреагировать. Ей нужно было как-то оправдать свое имя. Я не знаю, как именно, ведь мы все видели стрим. Я не знаю, какой дополнительный контекст она могла бы добавить, чтобы сделать что-то лучше, кроме извинений, которые, как мы знаем, она никогда не принесет. Что мне кажется интересным, так это то, что она действительно нервничает, нажимая на кнопку play, как будто она боится того, что Чарли может сказать о ней. Нажать на play. Я действительно не хочу воспроизводить эту тюрьму. Мне похер. Приготовьтесь к тому, что следующие 12 минут я буду прожариваться.
Это немного странно, потому что я думал, что ты только что сказал, что тебе все равно. Вы знаете, сколько раз меня отменяли? Отмена это, блядь, нереально. Моя карьера была завершена 2 года назад. Мне уже похер. Я не собираюсь плакать в своей постели из-за того, что какой-то чудак сказал обо мне в интернете. Чьим именем я обращался как с Волан-де-Мортом в течение последнего года или около того. Я никогда не беспокоился о ней, потому что это единственное, что ее волнует, чтобы ее имя слетало с уст людей, каким бы негативного оно ни было. Она существует для одной единственной цели – заставить всех вокруг злиться на нее. Это неправда, клянусь. В самом начале Нетали уже жалуется на то, что Чарли не оценил ее образ. Конечно, я полностью согласен с тем, что Нетали существует только для того, чтобы злить людей. Но Нетали ведет себя иначе, и это мне интересно. Потому что если бы она была готова признать, что ее контент не более чем провокация, это было бы одно дело. Совсем другое дело притворяться, что ты действительно заботишься о своем творчестве. Тот факт, что Нетали пытается делать развлекательный и достойный контент, очень показателен для меня, поскольку ей действительно нечего предложить. Вот в чем проблема. Вот что сделал этот ублюдок, понятно? Он даже не выложил начало видео, где эта дама подходит ко мне и просит поплавать. Да, хорошо. Так скажи нет. Неужели трудно было не обострять ситуацию, которая, как ты знаешь, может плохо закончиться? Чарли опускает самое начало вашего общения с этой женщиной, ведь это ничего не изменит. Тебе вовсе не нужно было провоцировать. И еще, я не знаю, почему ты продолжаешь говорить, что она хотела окунуться в воду, когда ты сама сказал ей: «Эй, давай окунемся». Бро, она хотела окунуться со мной, а потом попросила показать себя голой. А потом я сказала ей, что мне 17 в шутку. И она все равно сказала, что все окей. И снова Нетали игнорирует тот факт, что эта женщина изначально не была психически здоровой. В первую очередь, она не собирается давать самые здравые ответы на твои глупые провокационные вопросы. Как ты этого не понимаешь? Он позвонил мне и сказал: «Ты что, не видела, какая у этой женщины хорошая форма? Это погружение просто совершенство. Потрясающее погружение. Я даже не могу так нырять. Я 2 года была спасателем, а теперь получила сертификат по дайвингу». Я понятия не имею, какое отношение к тому, что дама идеально ныряет, имеет тот факт, что она все еще не умела плавать. И она сказала тебе, что боится утонуть, а потом, когда она начала тонуть, ты и твои друзья убежали. Могла ли я прыгнуть в воду и спасти ее? Ведь я 2 года была спасателем. Да. Должна ли я была? Нет. Вот тут это становится безумием. Думаю, это один из способов описать ситуацию, в которой ты почти допустила, чтобы другой человек утонул на твоих глазах после неоднократных просьб прыгнуть в воду. Мне кажется, что я повторяюсь, но это потому, что у Нетали нет оправданий, у нее нет аргументов и нет возможности защитить свои действия. Она подталкивала и даже давала $20 за это. Ладно. Эй, чувак, погоди. $20 была шутка. Ладно. На самом деле это $0. Я не собирался ей ничего давать. Как это поможет тебе выглядеть лучше, Нетали? Думаешь, это делает его точку зрения недействительной? Она все равно нырнула, думая, что получит $20. Мне кажется, что можно объяснять Нетали эти понятия снова и снова, и она все равно не поймет. В конце концов, мы видели достаточно ее живых нефильтрованных реакций, чтобы понять, что она думает об этой ситуации. Она ничему не научится и продолжит выставлять себя в глупом свете, потому что она искренне не знает, что еще можно сделать. У нее нет ничего другого. Это все, что у нее есть. Я думаю, что возьму очень долгий перерыв. Это просто вышло из-под контроля. Многие люди снимали обо мне видео. Чарли снял обо мне видео. Эта девушка, Брэд Купер, сняла обо мне видео. Обо мне писали на Fox News, Daily Mail. Это просто вышло из-под контроля. Так что это будет всего лишь 20-минутный стрим, а потом я прекращу его на 45 месяцев, ладно? Спамьте, если вы согласны, и если вы счастливы, что я уйду навсегда и закончу свою стриминговую карьеру и вернусь на OnlyFans. Нетали действительно заявила в начале своего ответа Чарли, что планирует отойти от стриминга хотя бы на несколько месяцев, чтобы поработать над собой и, возможно, даже пройти курс терапии. Но этого не произошло. Нетали продолжает выходить в эфир в обычном режиме, делая свое обычное дерьмо для минимального количества зрителей. Время от времени она высмеивает реакцию на инцидент с озером, устраивает фальшивые похороны для своей карьеры, притворяется, что ходит к психотерапевту ради контента, но не для того, чтобы улучшить себя. Потому что для Нетали все это, в конце концов, просто большая шутка. Почему ее должно это волновать? Я сомневаюсь, что ее поклонники перестанут ее поддерживать только из-за того, что произошло.
Люди, которые знают Нетали, знают, чего от нее ожидать на данный момент, а это значит, что она до сих пор не столкнулась ни с какими реальными последствиями своих действий, ни со стороны закона, ни тем более со стороны Кик, которая, надо полагать, продолжает поддерживать ее аккаунт, несмотря на то, что она чуть не дала женщине умереть на стриме. Можно сказать, что сейчас у них есть дело поважнее, но Нетали определенно не делает одолжение их пиар-команде. Я должен признать, что ее слова, сказанные перед началом видео Чарлин, невероятно показательны. Он говорит, что я буду счастлива, если он будет делать ненавистные видео обо мне. Я не буду счастлива от таких видео. Я не буду прыгать от счастья, будто это новогоднее утро, что ты сделал видео обо мне. Я предпочла бы, чтобы этих видео не было. Нетали часто получает негативное внимание, но это не значит, что она этим наслаждается. Почему она должна? Люди, критикующие ее в комментариях, не помогают ей в долгосрочной перспективе. Ее стримы по-прежнему набирают столько же жалких просмотров, сколько и всегда. Возможно, благодаря этому больше людей узнают, кто она такая, но это не значит, что такая осведомленность поможет ей. Нетали склонна к тому, чтобы люди, увидев ее, говорили: «Фу, что за хрень, мерзость», и проходили мимо. Никто не заботится о ней настолько, чтобы поддержать ее, потому что они видят, что она за человек, и отвергают ее. Нетали далеко не самый приятный человек, но я думаю, что в глубине души ее это искренне ранит. Она может притворяться и говорить, что ей все равно, но когда я смотрю на нее, я вижу глубоко неуверенную в себе личность, расстроенную тем, что она до сих пор не получила положительного одобрения, которого так отчаянно жаждет. И это должно быть больно, хотя бы немного. Однако не стоит заблуждаться, она сама навлекла это на себя, поэтому Нетали не получит пощады и никакого сочувствия от меня или кого-либо еще в ближайшее время. Возможно, кроме какого-нибудь симпа, как этого. Что там? Нетали Ник самая раздражающая пара на Кике, они будут угрозой для всех. Раздражающая пара? Парочка дебилов. Ты можешь представить себя с парой со мной? Нет. Серьезно, почему? Потому что ты очень хороший друг. Ну ладно. Но знаешь, может быть в будущем, если мы узнаем друг друга немного лучше... Нет. Подожди, почему? Это невозможно? Ты просто хороший друг. Ну ладно. Это то, что я чувствую. Ты мне нравишься как друг. Ты мне нравишься тоже как друг. Да, мы хорошие друзья. Да, ты замечательно.